Добрый день, уважаемые коллеги. И сегодня я хочу поговорить с вами о хроническом кашле. На самом деле кашель – это защитный механизм, это так называемый сторожевой пес на страже нашего здоровья. Кашель – это жизненно важный рефлекс, который предотвращает аспирацию в легких. Это в первую очередь наша защита. Кашель – рефлекс, который вызван стимуляцией афферентных нейронов 10-й пары черепного нерва. Рецептивные поля этого нейрона находятся в верхних дыхательных путях, в альвеолярных перегородках, в ушном канале, в глотке, в пищеводе. На самом деле мы ежедневно с вами кашляем, каждый день, все. Но однако в норме здоровый человек кашляет до 10 раз в сутки. То есть это нормальная поведенческая реакция, откашляться, прочистить горло и так далее. И по механизму развития кашля выделяют рефлекторный кашель, то есть который вызывается за счет попадания пищи, жидкости. Этот кашель не находится под сознательным контролем, это кашель, который как раз нас защищает. Произвольный кашель – это тот кашель, который контролируется сознанием, мы сами можем в любой момент с вами покашлять, когда этого захотим. И есть третий вариант кашля – это кашель, появляющийся в ответ на ощущение раздражения в дыхательных путях, то есть так называемый кашель в ответ на желание покашлять. Вообще существует несколько типов кашля. Первый – это острый кашель, который характеризуется продолжительностью до 4 недель, подострый кашель от 4 до 8 недель и хронический кашель продолжительностью более 8 недель. Особняком стоит рецидивирующий кашель, то есть это кашель при каких-то хронических заболеваниях, например, хронической обструктивной болезни легких или хроническом бронхите, бронхиальной астме, когда кашель появляется часто, но короткими эпизодами. То есть при обострении основного заболевания кашель является ведущим симптомом, однако при стихании обострения кашель стихает. Это рецидивирующий кашель. На самом деле симптом кашля является одним из самых распространенных на приеме врача общей практики. Почти 30% пациентов приходят с жалобами именно на разного рода кашель. Что касается хронического кашля, то его распространенность составляет где-то в среднем 5-10% населения. Характерно, что для хронического кашля все пациенты, несмотря на то, что они могут иметь совершенно разные сопутствующие заболевания, совершенно разные ассоциированные заболевания, совершенно разную этиологию этого кашля, жалуются примерно одинаково на свой хронический кашель. Они отмечают повышенную чувствительность к внешним раздражителям, это запахи, температура окружающего воздуха. Они говорят, что испытывают сильное желание покашлять и описывают это как какой-то дискомфорт и ощущение раздражения в горле. Чаще хронический кашель наблюдается у женщин, и приходится пик распространенности на возраст 50-60 лет. На этой карте представлены данные исследования анализа, который был опубликован в 2015 году в журнале Европейской респираторной медицины, где показана карта распространенности хронического кашля. То есть Россия относится к зоне, где хронический кашель распространен в порядка 10-15%. Однако, по мнению многих исследователей, эта цифра не отражает достоверной картины. Гораздо чаще может он встречаться, хронический кашель, потому что по МКБ-10 нет такой кода, как кашель, ну вот именно хронический кашель, чаще кодирует таких пациентов, как хронический бронхит, как гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь, как угодно, но не кашлем. И оценить реальную распространенность достаточно сложно. И вот представьте себе, пациенты с хроническим кашлем кашляют от 10 до 100 раз в час. То есть если мы в течение дня 10 раз покашляем, это нормально, а тут от 10 до 100 в час. И так продолжается ежедневно, на протяжении 8 недель, нескольких месяцев. Кашель возникает даже ночью, пациенты не высыпаются. И их утомление, нарастание раздражения, какие-то социальные дискомфорты, они только нарастают, как огромный снежный ком. Пациент с хроническим кашлем не может нормально сходить на работу, потому что, и особенно если работа связана с каким-то разговорной деятельностью, это мешает переговорам, мешает лекторской деятельности, преподавательской деятельности. Ограничено посещение театров, кинозалов, потому что пациент с хроническим кашлем не может долго сидеть на месте, он должен покашлять в течение, например, сеанса фильма, тем самым может помешать окружающим и так далее. То есть он не может нормально позвонить по телефону. И в итоге происходит такой порочный круг, который приводит к социальной изоляции пациента, к нарастанию тревоги, к депрессии, раздражительности.
Помимо этого, естественно, есть такие достаточно объективные для нас осложнения кашля, которые относятся к развитию различных пневмотораксов, эмфизем, дисфонии, каких-то субконъюнктивальных кровоизлияний, изменения артериального давления, головной боли, головокружения, там, падения в обморок, недержание мочи и так далее. Это достаточно большой спектр проблем, который возникает как осложнение в итоге хронического кашля. В целом, каждый из пациентов, у которого имеется хронический кашель, сообщает о 8 негативных последствиях, связанных с кашлем. Наиболее распространенные – это дисфония, депрессия, нарушение речи, стрессовое недержание мочи. И учитывая, что пик распространенности приходится на женщин в периоде 50-60 лет, это является огромной социальной проблемой, потому что женщины очень часто активно не сообщают о том, что кашель приводит к недержанию мочи, однако недержание мочи на фоне кашля приводит к значительной социальной изоляции, к значительным ограничениям. Пациенты реже выходят из дома. А в настоящий момент недержание мочи, в том числе стрессовое недержание мочи, достаточно эффективно лечится с подключением гинекологов, урологов. Поэтому если вы видите пациентку такую на приеме, которая жалуется на кашель, всегда отправьте ее на консультацию к урологу, гинекологу для комплексного лечения. Что касается современной позиции, и кашель, хронический кашель, рассматривается уже даже, наверное, не как симптом, а как ассоциированное состояние с другими заболеваниями. И вот эта ассоциация наиболее прочно связана с заболеваниями легких, например, бронхиальной астмой, хоблом, раком легких, народными телами, туберкулезом, с болезнями носа, это аллергические риниты и прочие риниты, полипозы носа, заболеваниями ЖКТ в виде гастроэзофагеальной рефлюксной болезни и другими состояниями, например, прием ингибиторов ИПФ, курением, профессиональные факторы, например, выдыхание раздражающих веществ. На самом деле о хроническом кашле стали задумываться достаточно давно. Рене Ленек описывал сухой катар в своей книге, рекомендовал для лечения низкие дозы опиатов. Вильям Стокс описывает хронический бронхит как состояние, которое сопровождается асимптотическим кашлем. Что же сейчас? Сейчас многие эксперты Европейского респираторного общества, общества ЧЕСТ рассматривают хронический кашель как отдельное состояние. И предложен такой вариант формулировки, как синдром гиперчувствительности при кашле. В настоящий момент рассматриваются два механизма развития кашля. Это центральный и периферический. Центральный – это формирование гиперчувствительности нейронов головного мозга, которые отвечают за кашлевой рефлекс. А второй – это периферический механизм, это как бы повышенная чувствительность синапсов дистальных, то есть афферентных нейронов 10-й пары черепного нерва, связывают с увеличением количества рецепторов TRPV1 на поверхности синапса, а также рецепторов P2X3 рецепторов. Именно сейчас эти рецепторы изучаются, и на них направлены какие-то новые методы терапии хронического кашля. Кашель может возникнуть добровольно, то есть у нас есть корковое управление, есть подкорковое управление, которое запускается через афферентные нейроны нервус вагус, через соматосенсорную кору и приводит к активации спинномозговых моторных нейронов, и вот возникает желание покашлять, и пациент кашляет. Вообще у нервус вагус существует два типа афферентных нейронов. Первый подтип – это С-волокна, немиелинизированные волокна, достаточно медленные, они чувствительны к апсоциину, они к различным раздражающим веществам, и они реагируют на тепло, на изменение кислотности, осмолярности. Эти рецепторы, эти волокна относятся к ноцицепторам. И второй тип – это миелинизированные волокна, тип А, находятся в проксимальных дистальных путях, они реагируют как раз на механический стимул. Например, это волокно запускает кашлевой рефлекс при попадании народного тела. Острая реакция, быстрая реакция, когда нужно защитить организм. Но они практически не чувствительны, например, к апсоциину и к каким-то воспалительным посредникам. Это как раз считается, что вот то самое С-волокно виновато в развитии хронического кашля. Что касается фенотипов хронического кашля, Европейским респираторным обществом принято выделение таких типов, как астматический кашель, эозинофильный кашель. То есть первый вариант – это классический вариант астмы с бронхиальной гиперактивностью.
Второй вариант – это кашлевой вариант астмы. И третий вариант – это эозинофильный бронхит, пациенты, которые не демонстрируют бронхоспазма и гиперреактивности, то есть они не отвечают ни на бронхолитики, ни на бронхоконстрикторы, но, однако, демонстрируют либо эозинофилию, либо наличие эозинофилов в мокроте. Второй вариант – это рефлюксный кашель. Это кашель, связанный с заболеваниями желудочно-кишечного тракта. Третий вариант – это синдром верхних дыхательных путей или так называемый постназальный затек. И четвертый вариант – это ятрогенный кашель, который связан с приемом различных лекарственных препаратов. В первую очередь, конечно, это ингибиторы АПФ, которые вызывают кашель. Однако не стоит забывать о таких состояниях, как, например, лекарственные препараты, которые повышают кислотность и тем самым могут усиливать кашель, кислотность желудочно-кишечного тракта и тем самым вызывать рефлюксный кашель. Или, например, применение каких-то капель глазных для лечения глаукомы. Эти капли то есть это больше похоже на постназальный затек, когда капли текут по задней стенке глотки и вызывают раздражение задней стенки глотки, тем самым запускается ятрогенный кашель. Отдельно стоит хронический рефрактерный кашель. Это скорее больше описательный диагноз, который характеризует нам тот факт, что кашель рефрактерен к традиционной терапии. То есть мы всеми методами полечили пациента, однако ему это не помогло. И как раз их пытаются лечить опиатами, габапентином и так далее. Что касается кашля при других заболеваниях, например, муковисцидоз, инородные тела, рак легких и так далее, да, при них тоже может развиваться хронический кашель. За счет длительного механического воздействия в итоге начинает формироваться гиперчувствительность дистальных нейронов, соседних нейронов и плюс гиперчувствительность центральных нейронов, что усиливает, замыкает порочный круг. То есть механическое воздействие приводит к стимуляции нейронов формирует гиперчувствительность нейрона, и становится легче кашлять, понижается порог кашлевого рефлекса. Конечно же, хронический кашель развивается на фоне табакокурения. Однако стоит помнить о том, что никотин подавляет чувствительность, подавляет те самые С-волокна. Снижается чувствительность С-волокна и снижается кашлевой рефлекс. Поэтому при отказе от курения в первые 3 месяца у пациентов усиливается кашель. Об этом пациента стоит предупреждать. То есть, с одной стороны, курение приводит к развитию хронического кашля, с другой стороны, при отмене курения пациент начинает в первое время еще сильнее кашлять. Такой тоже очень неприятный момент. Но его можно побороть путем назначения сопутствующей терапии, каких-то ингаляционных глюкокортикостероидов, длительно действующих бета-2 агонистов. Они могут помочь этим пациентам, отхаркивающих препаратов. Что касается диагностики, дифференциальной диагностики, здесь достаточно все очевидно. Конечно же, это сбор анамнеза, который учитывает продолжительность кашля, провоцирующие факторы, наличие семейной истории кашля, наличие ассоциированных заболеваний, факторов риска, обязательно физикальный осмотр, проведение рентгенографии органов грудной клетки, аускультации и спирометрии с бронхолитическим тестом. В идеале, конечно же, провести еще измерение уровня оксида азота для того, чтобы оценить наличие эозинофильного воспаления. При отсутствии такой возможности хотя бы общий анализ крови с оценкой уровня эозинофила. И уже после первичной диагностики мы можем начинать лечение кашля. Оценка эффективности терапии проводится спустя 3 месяца от начала терапии. То есть это такая небыстрая история. Даже если мы, например, подозреваем ятрогенный кашель, отменили пациенту ингибитор АПФ, мы не ждем, что завтра ему станет легче. Мы ждем, что ему в течение какого-то времени, 2-3 месяца, ему станет легче, кашель пройдет. То есть его нейрон перестанет уметь кашлять или перестанет быть таким активным, как он был раньше. И у него уменьшится кашель. То есть кашель лечится не за один день, надо пациента настроить на достаточно длительную терапию. При наличии эффекта в течение 3 месяцев мы отменяем назначенные препараты или снижаем их дозу. При отсутствии эффекта мы повышаем, так сказать, интенсивность терапии и идем на какие-то следующие варианты, добавляем что-то или ищем какие-то ассоциированные заболевания, которые мы не нашли. Что касается таких дополнительных методов диагностики, как тест с метахолином, компьютерная томография, бронхоскопия, гастроскопия, тест индуцированной мокроты, все это необходимо делать в индивидуальном порядке с учетом анамнеза и состояния каждого конкретного пациента. То есть это не рутинные методы обследования при хроническом кашле.
Конечно же, часто встречается часто, редко встречается редко. То есть в первую очередь мы должны исключить ассоциированные заболевания, такие как хобл, астма, гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, риносинуситы и прием ингибиторов АПФ. Если эти факторы нет, тогда уже мы ищем какие-то редкие редкости, какие-то редкие триггеры, там, инородные тела, раки, там, или еще какие-то другие причины, которые могут вызывать кашель. Там. Что касается терапии, то, ну, конечно, первую линию терапии составляют противоастматические препараты, это ингаляционные глюкокортикостероиды, антиликотриеновые препараты, длительно действующие бета-2-агонисты. Они себя зарекомендовали хорошо при фенотипе кашля, который ассоциирован с заболеваниями дыхательных путей, с астмой, с хоблом, с бронхитами и так далее. Ингибиторы протоновой помпы H2 блокаторы назначаются в лечении хронического кашля, если он ассоциирован с рефлюксным кашлем. Назальные стероиды, какие-то капли при риносинуситах. Вот что интересно, сейчас существует много таких препаратов, которые помогают нам лечить хронический кашель. То есть все классические вот эти варианты, там, противоастматические препараты, ингибиторы протоновой помпы, очень часто остаются неэффективными, и приходится подключать какие-то дополнительные методы лечения, например, нейромодулятор. То есть по рекомендациям экспертов Европейского респираторного общества, экспертов ЧЕСТ, рекомендуется использование габапентина, прегабалина, но в России эти препараты лицензированы для лечения хронической боли и эпилепсии. Их назначение при хроническом кашле – это назначение офф-лейбл. К сожалению, так. Любимый нашими пациентами препарат кодеин не рекомендован для лечения хронического кашля. В некоторых исследованиях был продемонстрирован эффект рециклических антидепрессантов, например, амитриптилина. Тоже вариант, можно подумать. А вот пульмонологи Европейского респираторного общества рекомендуют использовать низкие дозы морфия. Но в условиях российской медицины, наверное, это представить себе сложно, что мы назначим морфий или какие-то другие опиаты пациенту с хроническим кашлем и приведем его к другому состоянию, не связанному с хроническим кашлем. Иногда пытались у пациентов использовать баклофен, но его эффект был немножечко положительным у пациентов на фоне ГЭРБ. Что касается, например, такого способа, как вдыхание местных анестетиков. Здесь это вариант только может быть использован, если это пациент, находящийся на паллиативной терапии по поводу злокачественных новообразований, которые вот находятся у нас в легких. Больше особенно они эффекта не продемонстрировали. Азитромицин и эритромицин пробовали использовать при хроническом кашле, не особо работают. А вот перспективным может быть использование тиотропии, который на доклинических исследованиях, на исследованиях на морских свинках продемонстрировал свой эффект на то, что он воздействует на С-волокно, которое как раз растормаживается при хроническом кашле и снижает его вот эту вот гиперреактивность. Может быть, у тиотропии есть какое-то будущее в лечении хронического кашля, но это пока все будущее. Не фармакологическое, то есть вот то, что действительно помогает. Это логопедические упражнения, то есть пациенты должны работать. И чтобы эта работа была эффективной, нужно работать долго и нудно. То есть это порядка 12 занятий должно пройти, чтобы пациент научился работать с фонацией, чтобы он правильно расслаблял горло, подключал диафрагмальное дыхание, использовал техники отвлечения и так далее. То есть это долгая программа, и, к сожалению, не все пациенты хотят так долго ее использовать. Что касается гипноза, иглорефлексотерапии или физиотерапии, нет достаточной базы данных, которые бы говорили об эффективности этих методов. Ну, как там, метод отвлечения, почему нет? Можно попробовать. А вот какое будущее у нас? Это использование блокаторов ноцицепторов. В частности, у нас есть рецептор P2X3, с ним сейчас активно работают. Считается, что он участвует в развитии хронической боли, что, например, при эндометриозе. И к нему создан опытный, например, препарат гифопиксант, и он продемонстрировал хороший эффект в блокировании
хронического кашля у людей, но, однако, на этапе первой фазы было выявлено побочное действие его в виде снижения вкусовых ощущений. Поэтому тут с этим вопросом пока работают, но вот, возможно, наше будущее – это как раз блокаторы P2X3 рецептора, которые помогут нашим пациентам эффективно бороться с хроническим кашлем. Что касается хронического кашля у наших маленьких пациентов, то он рассматривается как симптом основного заболевания, то есть не требует отдельной терапии, это скорее терапия основного состояния. Благодарю вас за внимание.